Ну, no, знаете, это no, наша вторая официальная игра после два месяца перерыва. Конечно, что Селта лучше готова, чем Но все-таки у нас были свои шансы, и, я говорю, и мы их не использовали. Поэтому надо собраться и показывать, что у нас сильная команда, что психологически мы очень сильны, и перед нами сейчас очень тяжелая задача, это чемпионство, воскресенье уже игра. Надо сделать анализ вот этой игре и двигаться дальше. Плакать не надо, ничего не изменишь сейчас тяжело обсуждать такой момент. Может, где-то была и симуляция. Поэтому... Я думал, судья бежит показывать желтую карточку девятому номеру и подбежал, что там обсудил с пятым и поставил пенальти. мне кажется, там вообще было еще нарушение перед тем, когда Ярик Ракицкий был первый на мяче и девятый э, номер ложил ему э, руку на на спину, из-за чего Ярик там спотыкнулся или упал, и он был на мяче. То есть Действия судей вообще непонятны. Мне. Сборники провели хорошую игру. Поэтому давайте уберем результат уже, счастья.